У тварини немає такого фізичного стану, як старість. Є лише неправильне ставлення господаря до тварин. Хочете переконатися? Давайте завітаємо в гості до кішки Соні. Їй вже 15 років, а минулого року вона ще народжувала кошенят. Это кошка Соня, сиамской породы. Ей уже 15 лет появилась. Она у нас еще, получается, в прошлом столетии. Моя верная подружка. Она была рядом со мной, когда я беременная была. И как бы изначально мы ее заводили с мужем. Ну, как бы детей не было, о ком-то можно было забыть. Я королівської породи сіамська кішка. Ми з'явилися кілька тисячоліть тому, і за легендами були придворними кішками колись найбільшого тайського королівства. Сіам нас охороняли як найдорожчі скарби, і лише наприкінці 19 століття ми вперше потрапили до Європи. кажуть, першого сіамського кошеня Провезла дружина британського офіцера, яка у сіамі працювала вчителькою у королівській родині, зважаючи на своє шляхетне походження. Я звикла у всьому бути правою. Можливо, іноді я буває трохи вередливою, але все таки так сильно люблю свою господарку. Но поскольку она с нами так долго живет, она для нас как член семьи, и мы поэтому о ней очень беспокоимся. Прекратилась у нее течка, как бы я так уже думаю, что она, наверное, стареет, и у нас это вызвало определенное волнение. Хотелось бы с кем-то посоветоваться, чтобы продлить как можно дольше ее жизнь, чтобы она как можно дольше была с нами и радовала нас. И снова здравствуйте. здравствуйте. Кто за такой вот интересный звонок был? Кошка здоровая, но старая. Почему вы меня вызвали и в чем вообще причина? Ну, это наша кошка Соня. Ей уже 15 лет. В прошлом году у нее прекратилась течка. Мы обеспокоены. Ну, как бы особенности, может, какие-то есть в связи со старостью. Во-первых, сразу вам скажу, что болезни под названием старость не существует. То есть, если у э, кошек э, отсутствует течка, то это не из-за старости. Это значит какая-то там проблема. Иди, мой, и мою кукуся, Смотри на маму, тебе там будет значительно проще это все. Но вообще э, к, к, людям доброе, а то я так нагло взял, вдруг она меня съест сейчас. Смотря, как вы ей понравитесь. Ну, я обычно, когда обследую, я обычно им не нравлюсь. Mm -hmm. То есть год назад у нее была последняя растечка. До этого она была регулярно, там раз в год, три раза в год. Mm -hmm. О, еще один пришел, привет. Uh, привет. У нее, как бы, даже, наверное, больше, чем два раза в год, она два раза в год приводила к этим. Ну, На удивление, на ее 15-летний достаточно преклонный возраст выглядит она совершенно здоровой. То, что не так регулярно началась течка, это может быть достаточно плохим симптомом, потому что э, вот э, от старости течки не прекращаются. Возможно, это э, проблема с яичниками, возможно, это киста яичника, не дай бог, какая-то опухоль или, может быть, еще какие-то другие патологии. Сегодняшняя тема очень интересная. Гириардика. Это проблемы старости. Чем отличается молодое животное от старого? Все говорят, ну, Старая не кто-то говорит старая худое ну тоже может быть, может быть наоборот толстая, кто-то скажет у старого больные зубы животного, да, или там плохое зрение. Все это так, но все вы называете заболевания. Старость не является болезнью, старость это просто физиологический возраст животного. В преклонном физиологическом возрасте животные более подвержены каким-то болезням. Но сама по себе старость не является проблемой для животного. Животное не а, начинает меньше двигаться, потому что оно старое. Животное меньше двигается, потому что у него а, начинают болеть суставы с возрастом. Появляются там артрозы какие-то. А животное становится худым. Да, но это не проблема старости, это проблема того, что с возрастом у него, ну, например, были проблемы с зубами, у него они болят. Это все в общем не является проблемами животного с возрастом, это является отдельными патологиями, с которыми мы, ветврачи, можем, должны, обязаны справляться. Я очень редко э, приглашаю таких столь пожилых животных, э, кошачьих э, мамочек таких вот себе э, клинику, потому что приход в клинику это всегда стресс. Стресс для животных очень плох, очень плох. Но в данном случае я, ну, вынужден вас пригласить, потому что э, узи привезти сюда невозможно, а обследовать ее надо, потому что 15 лет. У него, так сказать, вся, вся жизнь впереди. Несколько вопросов. А, прививочки делали регулярно? Ну да, mm -hmm. регулярно а, Скажите, а, еда у нас менялась, не менялась? Мы кормим э, сухим кормом и кормим также другими видами колбасы и рыбой. Я не очень хорошо отношусь к смешанному питанию. Почему? Потому что ну, очень тяжело дозировать, там, сколько этих витаминов или сколько этих других микро-макроэлементов поступает. Но, видимо, у нее организм настолько чувствительный, что они она реально себе, себя контролирует. В общем, если зарезюмировать, я доволен тем, как выглядит данное животное. Я вас жду у себя на дополнительное обследование. Но я думаю, что мы еще поживем и порадуем вас долго. Доктор внимательно осмотрел ее и дал очень много полезных советов. Самое основное, которое мы поняли, это надо все-таки сделать ИУЗИ и исследовать на предмет того, нет ли там каких-нибудь нее опухолей. Или... Потому что, как он сказал, что кошки не стареют.